Меня зовут Илья, мне 17 лет, я отбываю наказание за тяжкие телесные повреждения. За то время, которое я отбываю наказание, я осознал, что сделал очень больно своим родным. Я не знаю, как смотреть матери в глаза. Мне через 8 дней освобождения. Мне стыдно и больно на душе за моих родных и близких мне людей. Мама, хочу извиниться. Мама, если можешь, прости меня. Я тебя люблю. И всем детям хочу сказать, цените родных и близких и не попадайте в места лишения свободы.